Вот что бывает, когда перенашиваешь покрытие. Сломан, как говорится, под самое мясо. Ну давайте спасать ноготь. Снимаю покрытие я на средних оборотах 15 тысяч, делаю комби-маникюр, обезжириваю ноготь, наношу подложку из пластичной базы, сушим 60 секунд, снимаем липкий слой и наношу каплю полигеля на 2/3 ногтевой пластины. Кистью овал выглаживаю поверхность и убираю излишки материала с ногтя. Сушим еще 60 секунд. Далее убираю длину и делаю минимальный опил. И наш ноготок готов.